На, там, тяк, сидит. там на невиданных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курых ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом веденный полный. Там о заре прыгнут волны на берег нечистый пустой. И тридцать витязей прекрасных из вод. Извоз э... воски извоз... возки... выходят извоз... возки... ясно, и с ними, дядь, их, Там королевы с его годом приняли взрослого царя, там, чер... Там, там облако да, через леса, да, через да, поля а несет по что -то что -то? Видите, там русал, Нет, Нет. Тужит, а неверно тужит. Там ступать, Ой. Ой. Идет, придет, придет с идет, бредет сама собой. Там сейчас чай, что, как, зла, там, чай, там русский дух, там русик пахнет, и я там но теперь у моря виден я дух зеленый, под ним сидит и под ученый, своей не каской говорит одну подлинную сказку, которую а я не могу А хочешь, я вам думку расскажу? Тарас Ахмедович. Я лучше расскажу, было коммунистическое. Тече вода в Синє море Та не витикає, шукає козак свою долю, а долі немає. Ішов вода си на очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди йдеш, не спитав на кого покину? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає Синє море. Грає своє море, плаче, а зроблі летять собі додому ключами, плаче отак, що всі бити народить термін. золотая цепь, на бетон. Идем и ночью. Кот ученый ходит по себе кругом. И от направо перец А Это налево сказку говорит. Там чудеса, там лесы вроде. Русалка на ветвях сидит. Там на невиданных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на кулых ножках стоит без окна, без дырей. Там лес и дождь, где не полны. Там и тридцать витязей прекрасных Через злот выходят ясных. И с ними дядька их маскотом королевич мимоходом принимает грозного заря Там в облаках перед народом, через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а буревок и и ей верно служит. Там ступа с бабой ягой, идет, придет, сама собой. Там царь Кощей на золотом чакре, там русский дух, там Русью пахнет. Там я был и мед напил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый. мне сказки говорил, Одну а я сказку помню, теперь поведаю ее свету. Класс, класс. А с кем вы кстати,